В сентябре у нас было новое опять обращение о том, что опять недостаточно расходных материалов. Связано это с тем, что к нам в область прибыли, вы знаете, большое количество переселенцев из оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей, и среди них тоже есть пациенты, которым необходим гемодиализм. Поэтому наши пациентские организации очень переживали, чтобы хватило всем. И обращались неоднократно, у нас диалог этот комитета с департаментом шел постоянно и говорили, что все нормально. Все-таки в конце августа был проведен тендер, но у нас происходит какой-то сбой, где-то информация у нас будет, поэтому мы попросили всех собраться здесь вместе, для того, чтобы все-таки и департамент, и комитет, и пациенты, все посмотрели друг в другу в глаза и в узком кругу все-таки определились, какие проблемы есть а какие нет. Потому что ну, мы понимаем, конечно, что тяжело смотреть э, на, на ситуацию цифровую, ну, только через цифры статистики, Поэтому э, хотим, чтобы и живые люди озвучили, как, как ситуация обстоит на самом деле. Но э, комитет громадской э, рады, когда готовился к этому мероприятию, он э, направил очень большое количество запросов. И э, запросы были и в городское управление здравоохранения. И в областное, то э, мы вынуждены сказать, что по городскому э, мы получили два противоречивых ответа. Еще на один запрос ответа нет. И единственное, что ответила, это э, запоринский голова на информативной слабой. Это та информация, которую нам дал Горсовет, она не совпадает с той информацией, которую нам дало управление. Почему-то цифры не идут, они абсолютно разные, поэтому мы тоже хотели сегодня узнать, что происходит, почему разные цифры. Если мы говорим о областной, областном уровне, то почему-то департамент нам не ответил ни на один запрос. Ответил господин Межейко, но ответ дал не по сути и не полный. Поэтому, естественно, в такой ситуации очень тяжело разбираться в проблеме. Мы попросили прийти сюда всех стейкхолдеров и разобраться здесь на месте, что же все-таки происходит, где у нас проблемы и есть ли она. Мы предлагаем разделить рассмотрение вопроса на три части. Первое – это обсудить проблемы в сфере диализа и пути решения. Где-то 40 минут обговорить проблемы в сфере трансплантации и пути решения. Тоже 40 минут. И дальше подведение, на подведение итогов 10 минут. Предлагается следующий регламент выступления до 10 минут. Продолжительность мероприятия уложится в полтора часа. Нет возражений. На мероприятие были приложены все стейкхолдеры. Мы приглашали Громадскую Раду при Амурсполкоме. Они отказались. Вы видите, есть приглашенные, мы приглашали очень много людей, многие не смогли прийти. И э, я предлагаю начинать наше мероприятие. И первое, кому хочу дать слово, это госпожа Плечун, Елена Плечун, глава комитета Романской Рады по вопросам здравоохранения и социальной защиты населения, ветеранов, пенсионеров и людей с индивидуальными потребностями.